Так, всем привет, ребята. Сегодня у нас кратенькое такое первое знакомство быстро с пылесосом строительным от торговой марки Vitals. Это серия Master, 36-месячная гарантия, модель PS3014 SPSV. Это 30-литровый строительный пылесос. Сегодня мы с ним познакомимся, посмотрим, что в комплекте, какие есть функции. Сразу скажу, я в восторге. Это среднебюджетная модель, его цена порядка 150 баксов, розничная, продажная, плюс-минус. За эти деньги, честно говоря, попробуйте найти такой же функциональный вариант. Сейчас я подробно расскажу, и вы сами все поймете и увидите. Итак, давайте сначала посмотрим, что нам тут пишут на коробке. Ну, понятно, 230 вольт, 50 герц, 1400 ватт. Тут давайте остановимся подробнее. 1400 ватт кому-то, возможно, покажется недостаточным, потому что у многих конкурентов там пишут 2000 ватт. Тем не менее, это не всегда соответствует заявленному. Здесь у нас 100% медная обмотка. Я знаю, потому что видел видео разборки, где человек разбирает. Я не могу его использовать, так как это не мое, скажем, не авторское видео. Поэтому я не буду этого делать, но поверьте, здесь 100% медная обмотка. И в принципе Vitals не будет баловаться тем, что он там поставит какой-то 800-ваттный слабенький движок. 1400 значит 1400, этого просто за глаза для 30-литрового пылесоса, для создания очень хорошей вакуумизации. Она здесь составляет 200 миллибар, опять-таки 20 килопаскалей получается, как-то так, если я не ошибаюсь. У конкурентов обычно 17. Вот, конкуренты известных марок, вы все прекрасно знаете, если смотрите себе пылесос. Значит, 30-литровый бак, вес без коробки 9,1. Есть варианты 8, 8300, вот как-то так, 30-литровые, поэтому это тоже очень неплохо. Здесь у нас отличительные черты, пишут, что есть защита от перегрева, есть плавная регулировка скорости вращения, соответственно, эвакуамизации, наверное, это реостат такой стоит сверху регулировочный, позже покажу. Также нам производитель пишет, что здесь у нас медная обмотка двигателя, это действительно так. Шланг всасывающий 4,5 метра, ребята, 4,5. У конкурентов он составляет, как правило, от 1,5 до 2,5 метров. Также указывается, что есть функция выдува. Вот. И эффективная система очистки фильтра быстрая. Это все здесь действительно есть, и все это классно работает. Я вам все покажу. Значит, по комплектации есть вот такая вот щетка. Еще одна широкая щетка. Такая вот попроще. Это две насадки, щелевая и с щетиной. Понятное дело, 4 колесика. Вот такой вот адаптер. Многоступенчатый, 4-ступенчатый, если быть точным, для инструмента, так как это пылесос с активной розеткой, то бишь она будет работать при включении инструмента, который в нее подсоединен, да, и пылесос будет автоматом включаться. Поэтому это крайне важная штука. Она, ребят, выполнена из резины, она мягкая, упругая, то есть и будет держаться хорошо на инструменте. Сначала достал трубки, думаю, пластиковые, вот это, конечно, косячок, но кроме двух пластиковых трубок положили еще и металлический телескоп, прям круто, молодцы. И что немаловажно, здесь пластиковая муфта такая вставлена в телескоп, то есть не просто труба, а еще и пластиковое такое уплотнительное кольцо, а с ним будут насадки держаться легче. Так, теперь, собственно, подробнее посмотрим на сам пылесос. Откроем, заглянем, покажу все функции. Поехали. Итак, пылесос снабжен таким баком с нержавеющим покрытием. Это не нержавейка. Доплачивать еще штуку для того, чтобы это была нержавейка, на мой взгляд, нецелесообразно. То есть он магнитится, тем не менее, это качественный, достаточно толстостенный бак с 4 ребрами жесткости, да, не считая забальцовок сверху, снизу. Причем глубина вот этих вот ребер жесткости порядка полусантиметра, то есть очень глубокие, хорошие, не дадут баку помяться, что часто с ними происходит, тем более на стройке. Как я уже сказал, нержавеющее покрытие, то есть спокойно может впитывать влагу и воду. Для этих целей здесь есть такая сливная горловина, чтобы слить воду, когда бак наполнился. Опять-таки, когда он наполнится, он снабжен поплавком, который автоматически отключит двигатель при наполнении бака.
Поэтому все это дело здесь предусмотрено. Для этого есть и заземление, кабель сетевой сечением 1,5 с землей, потому что пылесос может работать с влагой. К кабелю мы еще вернемся попозже. Итак, дальше из отличительных особенностей, то, что я считаю очень классным решением, это вот такие вот металлические крючки. Почему классно? Потому что они, собственно, из металла сделаны, особенно на морозе, на холоде они не треснут, если они упадут где-то на бок, ничего с ними не случится, не отколется, не отвалится. Кроме того, при какой-то выработке, в конце концов, можно элементарно пассатижами просто подогнуть эту проволоку, да, или прикрутить, даже если отойдет когда-нибудь вдруг, что вряд ли, там заклепка, да, просто можно закрутить наново, да и все. С пластиковыми держателями у вас этого сделать, увы, не получится. Поэтому крайне-крайне прикольная особенность. Дальше. Это фиксация самого шланга, это покажу чуть позже. То есть он сюда не вкручивается, да, а он именно вот четко зажимается, отжимается. Это не то чтобы удобно, это больше у вас шланг автоматически не выйдет. То есть если он где-то перекрутится, да, и перевернется, то есть он не выйдет по резьбе и не выпадет, потому что он четко зафиксирован здесь в этом отверстии, как в входном отверстии, так и в выходном отверстии, которое у нас сзади. Также обратите внимание на размещение розетки, она здесь под углом. Почему это важно? Это очень удобно. У меня у самого пылесос строительный, у меня розетка размещена, она смотрит вертикально вот сюда, в эту сторону, да, параллельно полу. Соответственно, когда я пытаюсь что-то в нее подключить, что происходит? Пылесос на колесиках едет, двигается, поэтому мне одной рукой надо держать пылесос, другой вилку. Здесь таких неудобств не будет. Здесь розетка, вот она под 45 градусов, то есть вы когда будете что-то вставлять, пылесос, теоретически не должен уезжать от вас, да, и пользоваться такой розеткой будет удобнее. Кроме того, розетка, естественно, является активной. К сожалению, не нашел в паспорте информации о том, какая же максимальная допустимая мощность подключаемых в нее инструментов. Я надеюсь, что все-таки 2 киловатта, как минимум не меньше, чем у Forte. Понятно, что нужно помнить о пусковых токах и о том, что сам пылесос также потребляет 1,4. Кроме того, все электродвигатели имеют пусковой ток, который там добавляет какую-то пиковую нагрузку при включении. Именно для этого здесь все и разведено. То есть сначала вы включите инструмент, дальше розетка сработает на нагрузку и уже включит сам пылесос с какой-то задержкой, дабы не нагружать одномоментным включением двух приборов, и сетевой шнур, и вашу розетку, и так далее. Естественно, для этого здесь есть под силиконом вот такой вот переключатель трехрежимный, именно не двух, а трехрежимный. Почему? То есть в первом режиме мы просто включаем пылесос, в режиме 0 как бы выключено мы можем использовать саму розетку просто как удлинитель. Я напомню вам, что шнур сетевой здесь 5-метровый, а на стройплощадках это крайне важно и удобно, когда у вас особенно не разведена электрика еще по объекту, да, и вы где-то запитались от щитка, иметь еще дополнительный такой удлинитель 5-метровый, по-моему, очень круто. Ну и, соответственно, режим двойка. Это когда пылесос будет включаться только синхронно с инструментом, который в нее подключен. Идем дальше. Вот такой вот реостат. Очень часто не нужно использовать пылесос на максимальной мощности. И вот для этого как раз есть такая вот плавная регулировка, по-моему, 15 или 16 положений. Это прям очень круто. Так, давайте посмотрим сзади. Пылесос снабжен функцией выдува. Абсолютно идентичная фиксация по выдуву. Тоже вот с таким вот защелкиванием, которое не даст шлангу выпасть. То есть вы его просто не вырвете после того, как зафиксируете. Это я считаю большим плюсом. Сетевой шнур заходит в пылесос. Заметьте, как сделано грамотно. Вот вроде бы мелочь, но тем не менее у вас никогда не переломается провод, потому что вот это углубление, да, оно имеет плавные такие, в виде такой вот воронки. То есть, что бы вы ни делали, как бы вы ни тягали пылесос там за шнур и так далее, просто у вас он никогда в этом месте не перетрется, потому что это дело сделано грамотно. Дальше, еще по поводу функции выдува. Вы можете, ребята, регулировать количество воздуха вы можете его разделять и регулировать пропорцию между шлангом на выдув, да, и вот этими вот
выходными отверстиями. То есть либо все в шланг, либо практически ничего, либо полностью отсоединить шланг на выдув. То есть буквально там, если вам надо чуть-чуть совсем маленький поток воздуха, есть вот такая вот плавная регулировка, ползунок, но это прям вообще обалдеть. То есть за эти деньги, я не говорю, что мы увидели что-то супер новое, да, и такого никогда не было. Тем не менее, вот наличие такой заслонки в этом ценовом диапазоне, это фантастика, я еще нигде не видел. Кроме того, то, что начало появляться сейчас на строительных пылесосах среднего сегмента, это вот такая вот штука. Это быстрая очистка фильтра. То есть для этого нужно отключить пылесос, потому что когда вы зажимаете, здесь есть такая пружина, достаточно упругая, и такой вот молоточек, который, когда вы отпускаете, он бьет по фильтру снизу и сбивает пыль, вот эту мелкую дисперсию. Для того, чтобы она осела и обратно не пошла в фильтр, нужно дать несколько секунд пылесосу остыть, выключиться, вот, и после этого использовать эту функцию. То есть понятно, что это не какое-то чудесное решение всех проблем, понятно, что фильтр все равно нужно чистить, здесь, кстати, стоит HEPA фильтр, но это такое быстрое решение, когда нужно выполнять работу и некогда заниматься там чисткой фильтра. Тоже очень классная система, и такая пружина, ну, то есть так лупит хорошо, что я думаю, что должна работать достаточно эффективно. Ну что, в принципе, откроем пылесос, посмотрим, что у нас там внутри. Покажу еще несколько особенностей. Вот так вот у нас выглядит верхняя чаша внутри. Значит, вот та функция, о которой я говорил. Вот этот вот такой молоточек, который бьет по фильтру, создает вот эту вот вибрацию. Вот она оттягивается, еще больше здесь амплитуда. И вот таким вот образом сбивает пыль. Лупит достаточно серьезно, должна работать хорошо. Сам фильтр защищен козырьком, то есть это то место, которое повернуто к входному отверстию, да, куда залетает ваша вся пыль. Она бывает острая, тяжелая. Для того, чтобы не повредить фильтр, он защищен на полокружности, на 180 градусов, таким вот хорошим надежным козырьком, который не даст ему повредиться. Для того, чтобы поменять фильтр, почистить фильтр, предусмотрена следующая система. То есть мы снимаем вот этот вот молоточек. Заметьте, что металл, все нормально сделано. Сюда тоже впаяна резьба, никакого пластика. Кстати, такой тяжеленький. Снимаем вот этот вот молоточек. Вот здесь есть такой замочек, который мы открываем и очень легко снимаем вот этот вот HEPA фильтр. Вот. А вот здесь вот поплавок, о котором я говорил. То есть он вверх-вниз поднимается, тем самым выключает двигатель в случае, если вы используете его для всасывания воды. Точно так же легким таким поворотным движением мы ставим все на место, ставим молоточек, который сбивает пыль, и, собственно, пользуемся. Так, теперь давайте еще посмотрим то, что я хотел показать. Видите, здесь по внутреннему контуру здесь есть вот такое вот уплотнение, такая пенка, которая хорошо, нормально прижимается к вот этой верхней завальцовке ведра. И то есть мы имеем хорошую, нормальную, качественную вакуумизацию. Вот дальше, смотрите, как здесь реализовано. Забыл, кстати, упомянуть, что в комплекте еще идет один бумажный мешок. Он типа считается одноразовым. Но я у себя в пылесосе в своем домашнем я использовал этот мешок много раз. Если мусор сухой, не влажный, вы отрезаете просто снизу, дальше зажимом для бумаги или степлером просто закрываете, все, то есть мешка хватает на 3-4 раза смело. А в моем пылесосе мешок держится на таком, скажем, бортике, да, он держится за него вот этим вот резиновым уплотнением. Здесь все реализовано серьезней. То есть вот эта вот плотная картонная часть, да, вот эта вот, которая наклеена на мешок, она нижней частью вставляется вот в этот паз, и сверху она тоже прижимается вот таким вот фиксатором, то есть она не слетит. Это классно.
То есть, когда у вас большой поток воздуха, бывает, что мешок снимает, вы себе продолжаете дальше работать, думаете, что вы там пылесосите, что внутри все классно, потом через полчаса открываете, елки-палки, мешок слетел, фильтр в пыли, надо все это дело чистить. Такая система фиксации значительно надежнее, как бы класс, молодцы, постарались. Кроме того, здесь есть козырек, чтобы мусор, летящий не рвал дальнюю стенку вашего мешка. А все-таки основная сила удара, да, она приходилась на вот этот козырек, и дальше весь мусор уходил вниз. Очень классно тоже сделано. Так, ну и, наверное, сейчас будет заключительная часть. Мы включим пылесос, попытаюсь продемонстрировать, насколько это возможно на видео, как работают вышеупомянутые функции. Так, ну давайте подключим. Собственно, вот, кстати, шланг, ребят, 4,5 метра. И надо сказать, что выполнен он очень-очень качественно. То есть вот, посмотрите, как я его сгибаю. Вот вам моя ладонь, чтобы вы понимали диаметр петли. Он остается держать заданный диаметр 32 миллиметра. То есть шланг очень классный. 4,5 метра. То есть как работает эта система? Да, вам ничего не нужно вкручивать. Кстати, очень удобная вот такая здоровенная ручка, которую вы не пережмете, не сломаете. То есть вы просто делаете вот так. Оп. Вставили, она защелкнулась, фиксатор вернулся на свое место, и как бы вы ни крутили, как бы у вас не перекручивался шланг, он не выйдет уже отсюда. Итак, у нас сейчас мы включим пылесос. Говорить я ничего не буду, потому что меня будет не слышно, но я просто все сами поймете по видео. У нас есть на минимуме выставлена мощность по пылесосу, и на выдув у нас тоже стоит на минималке. Основная часть воздуха будет выходить отсюда. То есть сейчас смотрим выдув на минимуме. Такая, не знаю, импровизация, демонстрация. Я попытался показать вам, как это все дело работает. То есть мы можем, по крайней мере, по выдуву даже балансировать в двух положениях. То есть самой заслонкой, какому количеству воздуха уходить в шланг, какому количеству вот сюда через охлаждающие вот эти радиаторы. А еще, собственно, регулировкой мощности плавной, ну как бы балдеж вообще за эти деньги. И сейчас переподключим шланг на всасывание, ну и покажу то же самое. Ну и попробуем, так сказать, включить еще по прямому назначению розетки, то есть проверить активную розетку, как она работает. Для этого, как ни странно, будем использовать еще один пылесос. Это мой пылесос Forte. В принципе, тоже вполне доволен. Просто покажу некоторые отличительные особенности. Эта моделька подешевле Витлса. Вот так в ней фиксируется шланг. Здесь нет никаких уплотнений. Вы просто берете и зажимаете вот таким вот поворотом. Шланг, для того, чтобы не перекручивался и не выпадал, он может свободно вращаться, да, вот в этой муфте, но это влияет на вакуумизацию, да, то есть нет такой силы всасывания там на конце шланга, как здесь на входе, потому что есть куча щелей. И вот розетка, о которой я говорил, то есть она расположена вертикально, в нее не так удобно подключать приборы. Также обратите внимание, что розетка не имеет затворов, да, то есть у нас есть два отверстия. Здесь это сделано немножко по-другому. Здесь есть защитные шторки от влаги и так далее. Сама розетка
покруче сделано. Что для меня лично удобнее, это большая кнопка у моего старого пылесоса. Она здоровая, на нее легко попасть. Но с другой стороны, там есть большие щели. Здесь же кнопочка спрятана под силиконовой такой накладкой. И ничего у вас туда не попадет. Ну да ладно. Это все такое дело. То есть сейчас мы будем проверять, как же сработает у нас пылесос Vittles. То есть мы включаем режим двойку. Заметьте, пылесос не включился. Он ждет, пока пойдет нагрузка. Вот, итак, поехали. Что я показываю вам в данном видео? Я вам показываю, что есть задержка как при включении, так и в выключении. То есть при включении она, скорее всего, связана с тем, что чтобы не нагружать одномоментным включением двух приборов, да, одну сеть и один сетевой кабель, потому что все по итогу работает от сетевого кабеля питания активного пылесоса. А в выключении есть задержка для того, чтобы удалить остаточную пыль после работы инструмента. Поэтому пылесос выключается немножко после выключения основного инструмента, который подключен в его активную розетку. Как-то так. Ну вот. Как-то так это работает. Ну, собственно, хотелось бы, наверное, подытожить. Классный вот такой вот пылесос Vittles. За свои $150 это просто бомба. То есть пылесос имеет металлические зажимы, имеет классную влагозащищенную, удобно расположенную розетку, активную. Пылесос имеет реостат плавной регулировки силы всасывания. Пылесос имеет систему очистки от быстрой очистки фильтра, что очень удобно в работе. Пылесос имеет функцию выдува. Функция выдува, мы можем регулировать потоки воздуха больше-меньше на выдув и на боковой выход, что тоже для этой ценовой категории, по-моему, немыслимо просто. Имеет хорошую комплектацию, то есть это и металлическая труба телескоп, даже один мешок, и пластиковые трубы, и резиновый переходник четырехпозиционный для инструмента, и две щетки, тоже крайне редко в количестве встречаются, ну, щелевая насадка и так далее. Также не забываем, шланг очень качественный, гибкий, нормальный, 4,5 метровой длины. Ну, я не знаю, может быть, я еще что-то забыл, но, по-моему, за свои деньги это просто хитяра. Найдете что-то такое же функциональное за эти деньги, обязательно напишите в комментариях. Спасибо за внимание, обращайтесь. Всего доброго.